Станочек ШЛП 6. Станок у нас после капитального ремонта, естественно, замена всех подшипников. Дополнительно у нас на станке стоит воздух. Он у нас работает на разрыв ленты, чтобы экстренный станочек останавливался. Естественно, подшипнички все поменены. Дополнительно проведен свет. Длина стола 2,5 метра. Итак, естественно, у нас воздух дополнительно идет на обдув ленты. Ставим станок. Работает тихонечко. Состояние 5 с плюсом.